Мечтаешь перейти на магнитные свечи из-за плавности хода? Подожди. Сначала посмотри на них. Перед нами классический линейный переключатель MX стандарта. Свич пятипиновый. Подсветка с усиленным рассеивателем. Стем с зазором для стабильности кепок. Набор материалов обычный. Полиацеталь, поликарбонат и нейлон. Общий ход стема 3,6 мм. Ход срабатывания 1,8 мм. Свич вскрывается легко, и внутри мы видим самое сладенькое. Стем имеет две направляющие, так называемые рельсы, между которыми есть продольный выступ. В свою очередь, направляющие нижней крышки имеют ограничители для такого строения. И вместе со стемом создается безупречный плавный ход, который заставляет магнитные свечи сильно нервничать. Зазоры в таких направляющих минимальные, и сюда просто напрашивается качественная смазка. Несмотря на то, что стем даже немного смазан, такая смазка не раскрывает весь потенциал переключателей, поэтому немного смазываем основание под пружину и хорошо смазываем направляющие. Верхнюю крышку только если хотим приглушить звук отжатия. Стем пересмазываем с 3 сторон. Старую смазку можно не трогать. Пружина двухфазная 20 мм. Сила нажатия 50 грамм. Замыкающая пластина держится хорошо. Технология направляющих Dual Rail успешно применяется в магнитных и MX-переключателях, благодаря которой становится сложно отличить магнитный переключатель от классического по плавности нажатия. Итак, тайпинг будет на родной смазке на АК-650. Приятного прослушивания.